Богатыри в чувашских сказках и мифах, как и у других народов, всемогущие, добрые и непременно справедливые. Они не дают спуска врагам и недоброжелателям народа. Богатыри пользуются всеобщим уважением и любовью. Иногда им тоже нужна помощь. Тогда из простого народа выходит еще один не менее могучий богатырь. Однажды на Чуваши напал злой великан одноглазый Алдыргущ. Он хотел чувашей и их покровителя Улопа превратить в своих рабов. Улоп вышел против Алдыргущ на смертный бой. Начался поединок. Уж такими мощными они оба были, что так и дрожала под их напором вся округа. Страшная была битва, что нельзя было предугадать, за кем будет победа. Вот Улоп удалось схватить Алдыргущ и крепко сжать его в своих объятиях. Из Алдыргущ вся мощь вылетела в виде зловоний, и все силы его покинули. Обессиленного Алдыргущ Улоп забросил аж за 7 морей. В некотором государстве пригодная для питья вода была только в одном большом озере. Но в озере жила громадная змея, которая к воде просто так никого не подпускала. За разрешение брать воду из озера змея каждый месяц требовала от народа на съедение невинную девушку. Долго ли, коротко ли это продолжалось, однажды появился в этих местах богатырь. Как раз в этот день на съедение змее отдали царскую дочь. Увидел богатырь девушку и освободил ее от цепей, которыми она была прикована к скале. Но из-за дальней дороги богатырь очень устал и прилег отдохнуть. Вдруг все вокруг замерло, вода забурлила, змея должна появиться. Богатырь все еще спит. Девушка будит богатыря. Тот не просыпается. Уж как только она его не будила, за уши дергала, шлепала по щеке, щекотала и кулаками била, тот спит своим богатырским сном. Змея вышла из воды и говорит: как щедры люди, что вместо одного сразу 2 принесли на съедение. Обрадовавшаяся было своему внезапному спасению девушка заплакала горючими слезами. Тут от горячей слезинки, упавшей на щеку, просыпается богатырь и со словами «Не бахвалься!» и от одного-то кости застрянут в горле, вскакивает и расправляется с ненавистной змеей. На город Булгар напали сильные и страшные враги. Они окружили и стали штурмовать этот великий город. Но защитники города стойко держались. Город для врагов был неприступен. Тогда враги собрали всех колдунов и потребовали рассказать им, как покорить город.
Все молчали. Завоеватели стали каждого 10-го человека убивать. В их число попал сын одного знаменитого колдуна. Колдун не выдержал и согласился помочь врагам. По его подсказке в поле высыпали зерно и поставили селки. Отовсюду поклевать зерно прилетали птицы. Всех птиц поймали, привязали к лапкам труд и подожгли. Несчастные птицы полетели домой, в свои гнезда, и так невольно подожгли город-крепость. Вспыхнул ужасный пожар. Разом весь город был охвачен огнем. Так из-за предательства и малодушия был покорен славный город Булгар. Война — это всегда зло, потому что в ней гибнут люди. Безвременная смерть, тем более гибель, приносят нестерпимые горести и страдания. Некоторые исследователи находят параллели между мифическими амазонками и чувашками. Дело в том, что чувашки не только своим нарядом похожи на древних воительниц. Слово «амазонка» созвучно с чувашским словом «амащин» – «женщина-человек». В некоторых чувашских сказках девушки превосходят по силе и отваге мужчин-богатырей. Ближе к середине второго тысячелетия чуваши утратили свою государственность. У них была письменность и своя система образования. Но в ходе исторических событий, войн, пожаров, бедствий, порабощения завоевателями она была утрачена. В старину у чувашей были турханы, князи. Их избирали всенародно и во всем им подчинялись. Это были уважаемые, честные и умные люди. Они должны были поддерживать порядок в стране и учить праведной жизни людей. Состарившийся турхан обучал молодого князя порядкам и обязанностям в течение нескольких лет. Последний чувашский турхан погиб в эпоху великих потрясений в бою за независимость своей страны. Со словом «турхан» в Чувашии связаны названия многих местностей и селений. Ученые утверждают, что под словосочетанием «чувашскую книгу корова съела» имеется в виду война, зло. Государство погибло, из всего населения спаслись очень немногие. Предания гласят, что одна мать, переправляясь на правый берег реки Волги, своего младенца прятала в рукаве шубы своего супруга. Придя на новое место, чуваши заново возводили деревни и города. В возделывании полей и взращивании садов они непременно достигали больших результатов. В Поволжье чуваши слыли удачливыми земледельцами и торговцами сельскохозяйственными товарами. Цари удивлялись чистоте их полей и урожайности.